Алло. Да. Узи, салам алейкум. Валиксон. С праздником еще раз. Барка у тебя тоже. Братан, Даша звонила, спросила, я сказал, да, что ты у меня ночевал. А что она хотела? Но она спрашивала, ты у тебя что ли ночевал? Я говорю, да, у меня. А говорит, а когда уехал? Я говорю, я не знаю, с утра на работу поехал, я ему сказал, дверь захлопни тогда. А зачем ты сказал, что у тебя ночевал? Так она мне говорит, это правда, что Хизы у тебя ночевал? Ну я, что мне сказать, нет, неправда. Да не, я сказал, что я у мамы ночевал, она тебя просто на пон взяла, понял? Ну я-то думал, что ты это сказал, она меня звонит уточнить, спросить, я же не сдам, как говорится. Она говорит, это правда, что он на тебя был? Я говорю, конечно, правда. Бля, Уци, вот ты меня подставил жестко, ёпсель-мопсель, чё тебе? Ну а как мне надо было в этой ситуации сказать? Нет, он меня не был, я, получается, себя как выдаю, братан, а как мне надо было поступить? Да ладно, Уци, это конкурс, блядь.